Яновича в 1973 году была основана кафедра химии. На протяжении 45 лет Борис Янович сначала возглавлял эту кафедру, затем был профессором кафедры химии. В свое время кафедра химии разделилась на несколько профильных кафедр, были другие структурные изменения. Я хочу предоставить слово ученице Бориса Яновича, сменившей ее на его посту заведующего, Ольге Александровне Зарецкой. Горечь нашей утраты велика и сопоставима, наверное, с теми чувствами, которые мы испытываем, когда теряем своих родителей. И действительно для кафедры Борис Янович был отцом. Поэтому Нина Борисовна нас простит, и Борис Яновича, наверное, тоже, за то, что он разделил вот свою судьбу на две части, на свою семью, которая была в Питере, и на университет, на Сыктывкар, на кафедру химии, которую он основал. И действительно направление химии, как он нам рассказывал, было открыто благодаря тому, что когда был приглашен Борис Янович сюда в качестве руководителя, проректора университета, и не было такого направления вот, при открытии университета направления химии. И они с Валентиной Александровной пошли к руководству республики, и Борис Янович сказал, что вот я сам химик, как же вот без химии я буду тут существовать. И тут же был вопрос решен, и открыли направление химии, вот на которое, собственно, я и попала, как первая, в числе первого набора. И вот, собственно, с 1972 года вся моя такая химическая жизнь проходила вместе и рядом с Борисом Яновичем. Поэтому я хочу вот от лица всех своих коллег, сотрудников, коллег, химиков, всего химического сообщества, если говорить о кафедре химии, то, собственно, под кафедрой надо понимать не только тот штатный состав, который сейчас вот работает, а всех тех сотрудников, которые когда-либо работали, и в том числе и выпускников кафедры. Потому что отношение вот к этому слову у нас особенное, и оно связано, конечно, вот с личностью Бориса Яновича. Он был для нас действительно вот такой главой клана нашего химического, и мы всегда концентрировались вокруг него, будучи студентами, будучи сотрудниками, и будучи уже работающими в совсем других направлениях и отраслях. Он всегда поддерживал с нами контакт, всегда нас старался сплотить. Значит, мы собирались на разные такие праздничные мероприятия. И сейчас вот мы действительно вот остались вот такими фактически сиротами. Невосполнима, конечно, утрата. Уже нет такого человека, который может координировать всех нас вокруг себя. Наша кафедра должна была, вернее, исполнилось 45 лет в сентябре, эта дата, и мы все откладывали вот эту встречу, и созванивались с Борисом Яновичем тоже, все переносили. И вот, собственно, собрались только вот по такому печальному поводу, поэтому я от лица всех прошу прощения у Бориса Яновича за то, что вот так у нас вот сложилось, за те, может быть, недостаточное внимание и недостаточное время, которое мы могли бы проводить вместе. Ну, огромная благодарность еще раз ему за все. Он нас всегда поддерживал, разделял все наши проблемы до самых последних дней буквально. Поэтому светлая память и соболезнования всем и семье, конечно, в первую очередь. Борис Янович по своим научным интересам был химиком, но как проректор по научной работе, возглавляющий это направление развития университета 1972 по 1990 год, он уделял большое внимание развитию всех направлений научных исследований, которые реализуются или должны реализовываться в классическом университете, в том числе и в гуманитарном направлении. Я предоставляю слово Савельевой Эльвире.
всего Господа, Советскими вам, ваши дочери. Вы можете гордиться своим отцом, потому что это был выдающийся человек, это правда. Я называю Бориса Яновича, не все успела сказать ему при жизни. Он приглашал меня на последний свой юбилей, но я прихватнула. Он очень сердился, много раз говорил, как, почему ж ты не пришла. Вот я сегодня скажу вам, Борис Янович, дорогой, все, что я не успела сказать тогда. Здесь собрались люди, которые, как я говорю, первого призыва 1972 года. Люди, которые стояли у истока становления университета. А Борис Янович для меня отец-основатель университета. Не умаляя нисколько заслуги Валентины Александровны, я прекрасно понимаю, что одна Валентина Александровна без его могучей поддержки, без его мощного плеча не смогла бы сделать то, что сделала она. Как складывался университет? Это прежде всего, здание и так далее, когда мы начинали работать, когда приехал Борис Янович в Сыктывкар, ему было всего 38 лет, молодой, красивый, я помню его в красивой обуви, весь блестящий, шикарный молодой мужчина, так, в которого, конечно, трудно было не влюбиться, многие в него влюбляли женщины молодые. Итак, с Валентиной Александровной они встречали меня в здании старого корпуса пединститута. Была мне оказана честь возглавить первую приемную комиссию Сыктывкарского университета. Вот с этого дня началось наше творческое сотрудничество, содружество. И главная задача была, конечно, не только построить здание, оно было передано, построено. Самое главное – сколотить профессорско-преподавательский состав. Самая главная задача. И, соответственно, создать школу, научную школу, которая была бы известна, которая бы продолжалась. И эту задачу Валентина Александровна вместе с Борисом Яновичем, при помощи Бориса Яновича, благодаря Борису Яновичу, эта задача была блестяще решена. Итак, в составе преподавателей, профессорского состава университета вошли местные кадры, конечно, из коми филиала Академии наук СССР. Не могу назвать здесь прежде всего саму Валентину Александровну, это и профессор Микушев, Игушев и некоторые другие. Так, это костяк исторического, историко-филологического факультета, преподаватели коми-педагогического института, который здесь сейчас есть. Многих уже нет с нами, к сожалению. Но молодежь, которая сегодня уже повзрослела, она присутствует здесь, они. И, наконец, самое главное, наверное, и самое важное, это птенцы гнезда Петрова, это ленинградцы, это профессора Ленинградского университета. Те, которые именно они создали ту научную школу, которой мы гордились в свое время, не знаю, как сейчас. Они создали классический университет. И профессора, которые в течение длительного времени работали у нас, которые оставались здесь на длительное время. Некоторые приезжали, просто читали спецкурсы, определенные курсы. Но это они влили вот новую жизнь. А именно они, наверное, сыграли самую важную, самую главную роль в становлении университета. Борис Янович был очень требовательным, жестким руководителем. И у нас с ним по-разному складывались отношения, иногда коса на камень. Так, и все-таки он понимал и ценил людей, он понимал людей. Если даже он ошибался, он не отказывался от того, что он ошибся, он исправлял эти ошибки. Он был требователен не только к нам, ко всем, он был очень требователен. И все знают это. Так, требователен прежде всего, конечно, к себе. Он хотел создать классический университет. И он вместе с Валентиной Александровной, вместе со всеми нами, дорогие мои коллеги, дорогие мои друзья, которые сегодня пришли сюда, я вижу вас, я радуюсь, что увидела с вами. Практически все те, кто работал тогда в первые годы, все сегодня пришли, и меня это очень порадовало. Я подумала, все-таки, какой бы ни был жесткий Борис Янович, и как бы ни складывались у нас с ним отношения, его глубоко уважали. И я